И всем здорова, дорогие друзья, с вами, как всегда, канал Птичка. Сегодня у нас лес флекса, называется так хоррор Рикардо Милос. Интересно, нажимаем играть. Я вроде нажимал плей. Разве не нажимал? Нажимал. Нажимал. Так это вот из чего? Понятно. Главное, вот, что бесит, то, что реклама идет даже когда... Найти 5 тетрадок. Мы приехали на такси. Судя по всему, мы таксист. Так, у нас тут лес флекса. Ладно. А мы собрались сразу... вот все. Ну-ка. Зачем нам нужны тетрадки? Ну, мы идем ночью по лесу. У меня аж глаз зачесался. Кстати, куда мы идем? Не, мне просто интересно. Мне нужны какие-то тетради, которые разбросаны по этому лесу. Вопрос, как они здесь оказались? Ни у кого нет такого вопроса. Ой, здрасте. Опять конец карты. Что за багованная деревня? Меня лес быканул, понимаете? Кто это? Бит играет. Это точно, это же лес флекса. Где страх? Где страх хуях? Где он? Где он? Скажите, где? Хо-хо-хо-хо-хо. Щи-щи-щи. Ребят, ну направо, налево. Я не знаю, куда. Игра ни туда, ни сюда. Вот. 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 Еще лестница. Что с лестницей? О! Слышь, гандонище, вздумал пореться у меня, а? Так вот, Саси, Бибу, я тебя, я ненавижу, иди нахуй. Чего? Че, буканул на меня? Че ты там не сказал? Гандонище, вздумал пореться у меня, а? Так вот, Саси, Бибу, я тебя, я ненавижу, иди нахуй. Че, дурак, что ли? Я тебе сейчас так же скажу. Тебе будет приятно, думаешь? Букалище вонючее. Иди сюда. Че, набуканулся, а сам... Иди к машине. Я иду. Интересно, машина есть еще? Ну, вот. Вот. Я собрался 5 тетрадей, я выиграл? Я собрал 5 тетрадей. Так. А я, значит, куда идти? Иди к машине. Просто лес флекс какой-то. Иди к машине. Я был бы рад. Буканул. Ну не больно, я по кругу хожу.
Я опять в лес пошел? Или не в лес? Или это лес? Хау, сядя. Чё такое фонарь? А, вот. Знаете, я... Давайте пойдем. В эту сторону по веткам. Да не по веткам! Не по самим веткам. По краешку. Не очень тут лес флексиный такой. Так, значит, нам надо в другую сторону. Иди к машине. И что, в принципе, тут было сложного? Скажите мне, на милость. Просто какие-то хащи-хащиха. Покажите хащи-хащики. Не лес бухует. Хащи-хащиха. Хащи-хащика. А что я сделала? Вот это было страшно. Только, возможно, это чувствительность. Мне вот чувствительность пугает больше всего. Страшно, типа. Да. Меня это начинает пугать. Я про чувствительность. Я чувствительность сильно боюсь уже. А больше, кроме этого, иди отсюда ничего не будет, типа? Так, где это? Где лес? Вот. А, машину не мог потерять. Я не мог машину потерять, спрашиваю. Типа лес большой. Я машину потерял. На меня... Вот не надо было на хащиха буковать. Вот он меня машины украл. Меня машина хащика украл. А сейчас играет. Костер Быканова. Слышь, гандонище вздумал пореться у меня, а? Так вот, Саси, Бибу, я тебя. Я ненавижу, иди нахуй. Да, обязательно. Взаимно. Знаете, я плачу взаимностью. Ты что? У меня аж нос зачесался от этого леса, флекса. Я не знаю, где флексить тут можно. Где монстры? Хащи-хащиха. Хащи-хащиха. Биба, блин. Биба ходит. Хащи-хащиха. С кем я тут флексить должен, значит? Хащи-хащиха. Хащи-хащиха. Хо-хо-хо. Это машина? В общем, мы прошли игру. И где тут у меня вопрос смысла, во-первых. А во-вторых, где тут страх? Это как бы хоррор. Это хоррор. Тут написано должно быть страшно. Тут должны быть скримеры и резкие звуки. Но, думаю, по-настоящему, что меня напугало, так это резкая перевод назад чувствительность. Очень сильно меня напугало. Хороши создатели, сильно чувствительность, чтобы пугать игроков вообще от души. Спасибо создателю этой игры, по-настоящему постарался, думаю. Музычка через костер. Хачи-хачи-ха, и обязательно быканул на меня какой-то псих, которого я наслал в костер. На этом все, думаю. Кому понравилось, то поставь лайк и подпишись на канал. А это был, как всегда, канал Z, Чипетивчик. Всем спасибо, всем пока-пока.